Всем привет! Сегодня у меня Renault Laguna, вторая, 2001 год, 2.0 бензиновый мотор. Буду я здесь менять подвесной подшипник правой полоси. Длинная, в очень плохом состоянии. Вот находится подвесной подшипник. Первые признаки, что он весь ржавый, и во-вторых, у нас он люфтит. Идет гул, вибрация по кузову. Будем менять этот подшипник. Значит, откручиваем колесо, откручиваем шрус. Тут я заодно еще снял суппорт с колодками. Колодки, в принципе, уже пора менять. Внутренняя очень сильно съедена. Наружная еще более-менее. В принципе, колодки не клинят. Но почему-то разный износ. Надо смотреть направляющие. Так, сейчас вот запшикал шаровую. Сейчас откручиваем шаровую. Снимаем с кулака, достаем шрус и далее переходим под низ. Шаровая откручена. Прежде чем залаживать лом, вот я убрал провода на датчик АБС, идут, здесь крепятся, то есть их отсоединяем, убираем вверх, чтобы они нам не мешали, чтобы мы, когда будем снимать шаровую, не перекусили их. Тут будет как кому удобно. Если открутится эта гайка, можно гайку открутить. Если нет, можно 3 болта крепления самой шаровой открутить и снять. Шаровая снята. Достал я шрус. Значит, вот смотрите, какой у нас есть нюанс по шаровой. Сразу проверяем пыльник. Проверяем шаровую. Здесь мы видим, что у нас выскочило стопорное кольцо. Ну, стопорное кольцо поставим на место. Не забываем потом поставить чехол вот этот, когда будем собирать. Опять же, шаровая у меня... Так, чехол неправильно одел. Вот так он надевается. Не хотелось сниматься шаровая. Я взял где-то наш кулак. В общем, взял такая надставка. Вот сюда в бок ставил наставку, молотком стучал по наставке, чтобы передавался, удары передавались на посадочной шаровой, шаровая снялась. Сейчас мы идем вниз, видим нашу площадку, крепится она у нас на 3 болтах. Открутил подвесной подшипник, открутил площадку, в принципе хватило этот болт достать. И вот здесь мы видим шлицы. Можно видеть, что плохо видно, конечно, но шлицы стерты уже на грани. Из-за недостатка съемников таким образом снимаем втулку. Вот она еще горячая. Зажал в тиски полуось таким образом. Втулку эту разогрел, выбил на назис без всяких стопоров. Сейчас буду снимать подшипник. Подшипник снял. Сейчас мы это посадочное место зачищаем. Вот наш новый подшипник. Вот его номерок. Зачищаем посадочное, смазываем и ставим на место. Подшипник собран. Не забываем ставить стопор. Кстати, вот вроде подшипник фаговский, но стопора в комплекте не идет. Вот эта смазка, которая вылезла вокруг, это я мазал посадочное, чтобы посадить подшипник. Сразу установил стопор обратный. То есть там стоит стопор, здесь стоит стопор. Сейчас мы решаем вопрос с нашей втулкой.
Если хорошенько газанусь, то их срежет. Это однозначно. Поэтому втулочку мы пока оставляем. По поводу прессовки подшипника. Опять же, методы были использованы негуманные, поэтому на видео этого нету. То есть, я думаю, кто немножко разбирается в технике, кто сам ремонтирует, он догадается, как это все меняется, как это все делается.